Пока все обсуждают взрыв в сочинском порту, официально подтверждено продолжение хита «Солнце, море, ствола». И если в финале прошлых серий Адамян и Воронцов надеялись на триумф, то во втором сезоне их ждет жесткое понижение. Из-за халатности героев кресло начальника ОВД занимает строгая майор Смолина. Теперь Гоша и Сергей сосланы на мелкие дела, пока дерзкая следовательница Полина охотится за опасной бандой Безликих. Чтобы вернуть себе авторитет и покорить сердце коллеги, Адамян пойдет на радикальные меры и начнет экстремально худеть прямо во время службы. Нас ждут погони в закрытом аэропорту и поиск бриллиантов в Чурчхеле. Официальная премьера сериала назначена на 24 февраля в 19:00 на СТС. Подпишись, чтобы не пропустить возвращение любимых героев.